Всем привет! Сегодня у нас очередная машинка. Как вы видите, система сломана. Заехал Мерседес. 1000 лет у нас уже таких не было. Тем более пятитонник. С жалобой на треск в заднем мосту. Крестовины люди перебрали. Сказали, что не помогло. Сейчас будем разбираться, что там и как. И куда. В первую очередь сейчас залезем, сольем масло. И оттуда уже будет все понятно, куда плясать дальше. Думаешь, масло будет литься? Ну, если есть, то будет. Это как у Сергея получится. Его просто там нет. Нет, там что-то наебнулось. Да, это редуктор. Не знаю, что-то высыпалось оттуда. Это был он. Ну, коллег, вот это вот два штучки прям с краешка. Ага. Зубы. Сателлиты, наверное. Да? Да. Начинаем вытаскивать полуоси. Как видим, здесь тоже у нас добра хватает. Тут даже и бронзовая какая-то стружечка есть. Даже бронзовая стружечка есть. Да. Логично. Нихуя себе. А как? А? Редуктора уже так распознаем. На раз-два. Блядь, это ж все в подшипнике там. Да. Угу. Тут еще забивали ключиком, не было, наверное. Так вот стукали. Ну вот видишь, бронзовая какая-то одна. А? И бронзовая, и железная. Все, что хочешь, там есть. Ну, сателлиты, скорее всего. Нет. Ну да, теперь их там нет. От слова совсем. Блять, там за этим вот. Не могу достать. О, гадость какая. Воняет-то как ужас. Пипец. Да. Открутили весь редуктор по всему периметру. Остался у нас один болтик. Килограмм 30 весит? Больше? Говорит, Да. 30-20. А? Сейчас будем пробовать. Говорит, что 30-20. Вытаскивать. Смотри, главное, сюда все хорошо. Да. А там резинку упирается. Ага, обратно заднего хода нет, все. Там резиновый ограничитель стоит. Так что хоть соберем, не соберем, он отсюда уже задом не выйдет. Только передом. Да. Ладно, Что говоришь? приступаем 30-20. к снятию. Весит. Да, трудом нелегким, так сказать, пришлось вытаскивать. Как видим, тут запчастей у нас куча. Да. Все было, короче, по тяжелой. Все пошло не по плану. Пускай нету. Ну все, что, хули тут даже перебирать нехер. Планетарки нет. Редуктор точка нет. Это тоже наебнутый стопудово. Так надо полагать, хули. Вон, еще зуба нет. 3, 4. Пощелкивал, говорит, чуть-чуть. Звони, Паша. Пусть этим звонит. Ну да. Он труп. Тут чинить бесполезно. Цена нового редуктора выйдет. И подшипники тут говно. Хули он заебался, говорит, блядь. 38, 36. 38, Как видим, там он, 36. подшипник зажеванный в хлам. Вон там он. Его нет.
Тут тоже все умерло. Нехер тут от него собирать. Зато крышка добрая. Да даже в ремонт тут нечего вести. Тебе пацаны за Напаять, наварить, заварить, все по новой. зубья нарезать. Болгаркой. Да. Дела. Шок контента не будет. Как видим, подшипника там вообще нет. От слова совсем. Корпус лопнутый. Все зубья в сколах. Всем подшипникам нехило досталось. В общем, ремонта редуктора не будет в очередной раз. Это уже третий редуктор, который срывается. Не будет в очередной раз переборки редуктора. Тут нехрен собирать. Корпус надо новый, планетарку новую. Корпус сателлитов нужен новый. Все, в принципе, новое. Тут из старого можно бугеля только забрать. Все, вот такие. О, блядь! Ты его сломал. Я его еще раз сломал, да. Вот такие вот повреждения. Думал, сейчас хоть заснимем. А нет. Сейчас ждем хозяев. Хозяева приедут, мы все это дело покажем. Но покупать вряд ли кто-то будет. Видим, подшипник вообще отсутствует. Там и корпус нет, куда он Да? будет вставляться. Так, ни роликов, ничего еще не найдено. Все, видимо, еще в мосту. Все это надо будет промывать. Восстанавливать его смысла нет. Скорее всего, привезут бэушный с разборки. Ой. Так что опять контент не удался. Нам не везет на редуктора. Ну, в смысле, хозяевам везет, нам нет. Вот, хотели они что-то тут починить. Как видим, чинить здесь шибко нечего. Интересно узнать, сколько на этот Мерседес будет стоить новый. Это ты что нашел? Ага. Так, ну это у нас кусочки зубьев, я так подозреваю. Так, это у нас уже подшипничек. Да, это у нас уже подшипничек пошел. Так, это снова зубы. Роликов не наблюдается. Их, наверное, в кашу просто. Каши там много. Вот такая штукенция. В общем, тут все, он вот его просто катишь, с него высыпается и высыпается. Ну вот, в принципе, муфта включения блокировки живая. Ее можно оставить. Это все, что можно отдать хозяину. Сказать, вот. Все, что могли, спасли. Воу, сколько там ее лежит. Полоси надо доставать. Подшипники промывать. Целиком. Там стружки, блядь, немерено. Здесь такая же беда. У него подшипники тоже маслом мажутся. Угу. Просто из этой. Вы не думаете. Вот такая вот беда. Ладно, ждем хозяина. Блять, очередной контент сорвался. Почему? Вот при всех еще этих повреждениях
Машина заехала сюда сама. Своим ходом. Все только щелкало и все. А так вопросов как бы к нему не было. Так, ну как видим, контента дальше не получится. Как обычно, привезут нам новый редуктор. Ставим мы его. Зальем масло и отправим машинку. Думаю, как будем все это дело промывать. Тоже большого смысла нет. Показывать. Так что на этом, наверное, будем этот видос заканчивать. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь, комментируйте обязательно, ставьте лайки и проверяйте масло в своих редукторах. Вещь что-то пошла какая-то слишком частая. Это уже 4-я машина с редуктором. Чем чаще будете проверять, тем лучше. Все, всем спасибо за внимание. Всем спасибо, всем пока. Прощайте.